Здравствуйте, уважаемые члены жюри конкурса «Лучший преподаватель города Москвы». Меня зовут Мельштейн Семен Петрович, я преподаватель трубы детской музыкальной школы имени Гнесиных. И сегодня на примере своего ученика Артем Климов, восьмой класс, пятый год обучения, дипломант всероссийского конкурса. На примере этого ученика я покажу свое преподавательскую концепцию во всех сферах, которые возможны для, естественно, такого подросткового возраста. Начинаем мы наш урок всегда с разминки. Разминка всегда одинаковая для всех моих учеников. Это позволяет зачастую, когда ученики собираются вместе, позволяет им это делать одновременно, что, естественно, дает возможность немножко время остальное потратить на более что-либо полезное. Разминка – это такое упражнение, которое, в принципе, позволяет размять амбушюр и подготовить дыхание для дальнейшей работы. Пожалуйста. Первая часть разминки она позволяет, самое главное, просадить за звуком, за его ровностью, просадить за тембром. И очень важно восстановить дыхание, особенно после ходьбы, беготни. дни. Дети очень любят бегать по лестницам, поэтому очень важно восстановить дыхание и подготовить амбушюр к работе, дальнейшим нагрузкам, потому что нагрузки достаточно большие на таком инструменте, как труба. Вторая часть разминки – это уже упражнение немножко с нагрузкой, которое немножко повышает уже э, тесситуру, то есть это уже более высокие ноты, это уже более э, форте, нежели то, что мы играли сейчас, все, что было в принципе очень тихо, пьяно. Поэтому сейчас вторая часть разминки. Основной нотный материал, который я использую, это материал из школ ежедневных упражнений для музыканта-трубача, моего учителя, народного артиста Российской Федерации Тимофея Докшицера. То есть это то, что я использую в своей педагогической практике. Пожалуйста, вторая часть разминки. Штрихов и атаки для того, чтобы уже шла разминка и возможность от... того, что ученик отслеживает ровно своего звука, свой тембр, дыхание уже более интенсивное, более напряженное. Звук уже более громкий, уже есть легатные переходы с ноты на ноту, где тоже нужно немножко добавлять воздуха для того, чтобы они были очень легкие и не было киксов при переходе с ноты на ноту. Продолжаем. мы естественно или Моль мы естественно понижаем третьим кроном это обязательное условие игры на трубе и если вы заметили еще одну деталь в этой разминке то что э, есть такой эпизод где резко берется э, воздух э, как бы синкопа та-ра-рам та-рам это очень важная часть особенно для детей почему потому что есть такое понятие, как, ну не очень хорошее слово, оно называется «затычка». То есть, когда дети боятся извлекать звук, это даже относится не только к детям, это и достаточно взрослым исполнителям, когда дети боятся издать звук, исполнитель боится издать ноту, и та, то есть получается так называемая затычка, это очень важное упражнение для того, чтобы избавиться от этого, чтобы у ученика никогда не было такой, вот, такого недостатка. Я думаю, достаточно со второй части разминки, сейчас более-менее уже ученик разыгран, Он, была небольшая пауза, пока я говорил, естественно, мы теперь переходим к очень важной части нашей работы, как этюды. Этюды – это нотный материал, нотный материал, на котором мы, в принципе, развиваемся, потому что, в моем понятии, уже исполнение произведения – это уже исполнение, какой-то, будем говорить, результат работы. Но для того, чтобы повышать свой уровень, необходимо играть этюды ежедневно, ежедневно играть этюды и желательно Буквально, может быть, на каждый урок или хотя бы через урок приносить новый нотный материал. Это очень хорошо можно сделать именно на этюдах. Сегодня мы... В прошлый раз я задавал Артему этюды номер 1415 Урма. Я думаю, сейчас мы посмотрим, как Артем справился с домашним заданием и пройдем немножко часть этюда номер 14. Пожалуйста. Давайте это разложится мотивом. ученик занимается буквально за неделю освоенный этюд, достаточно тяжелый это уже уровень музыкального училища выдержаны все штрихи легата и немножко отсутствуют, есть проблемы небольшие с воздухом но это в принципе они происходят из-за того что летом к сожалению ученики вне нашего контроля и первый месяц, это сентябрь, нам приходится заниматься в основном возвращением кондиции именно дыхания, потому что дыхание – это важнейшая часть исполнительского аппарата музыканта-духовика. Следующая часть нашего урока всегда посвящена музыке лирической, потому что лирические пьесы позволяют музыканту раскрыть, во-первых, свою музыкальность, показать возможность тембрального своего уровня, потому что тембр, в моем понятии, это один из основнейших аспектов каждого музыканта. И его отсутствие всегда сказывается, к сожалению, на дальнейшей судьбе каждого музыканта. Поэтому лирическое произведение сейчас исполнит Артем. Это серенада композитора Бунова. Еще раз повторить второй вольт. Вот примерно вот так. Да. Поэтому не надо суетиться, не надо торопиться. Она все, все ноты расставляется. Очень важно, засуетился, нота уже не взялась. Вот э, в принципе, думаю, что с этим произведением заключается наша концепция, то есть моя личная как преподаватель заключается в том, что звук должен лететь, то есть звук должен обязательно улетать и не оставаться где-то вот в районе сцены, будем так говорить, потому что дыхание Позволяет хорошее дыхание, правильное дыхание, позволяет звуку развиваться. То есть в звуке всегда должно быть развитие, в тембре, тембре всегда должно быть развитие. Если тянется одна нота, она не должна умирать, эта нота. Она обязательно должна жить, наполняться тембром, а тембр это, это, это воздух, это воздух, которым мы э, дышим. Еще э, хочу обратить внимание на немаловажную часть наших занятий. Есть э, упражнения, они так, так и называются – вокализы. Эти вокализы тоже э, упомянуты в школе Тимофея Саища Дакшицера, и они крайне важны. Я всегда своим ученикам говорю, что если у вас нет времени сегодня заниматься, а дети у нас всегда загружены очень многими предметами, если нет времени заниматься, то вокалист – вокализм он обязательно должен сыграть. Сыграть вокалист и дальше может бежать уже по своим делам или заниматься чем-то другим. Вокалист позволяет развивать дыхание, позволяет слушать тембр, позволяет атаке быть хорошей. Деташе, марката – это очень важная вещь, потому что если вы обращали внимание на многих музыкантов, которые так называемо манерничают, играют туа, туа, туа. Этим музыкантам, к сожалению, очень тяжело пробиваться в ведущий оркестр страны. Это, это очень важная деталь занятия. Сейчас Артем сыграет буквально кусочек вокализа, чтобы можно было послушать, как это делается. То есть в вокализе сосредоточены несколько моментов, несколько моментов, которое как бы это комплексное упражнение, оно не отрабатывает какую-то одну деталь, оно сразу в него включены несколько аспектов, которые подвержены развитию. Пожалуйста.

упражнения играют все мои ученики даже если студенты уже учатся в музыкальных училищах или в высших учебных заведениях я всячески рекомендую исполнять эти упражнения потому что они очень много дают для музыканта духовика но во всяком случае сейчас речь идет о трубачах очень много дают трубачам и немножко позже я покажу пример того, насколько это все важно и насколько эти упражнения дают великолепный тембр даже тем же детям. Они дают правильную атаку, правильное звукоизвлечение. Ну, естественно, все остальное уже, и так называемое понятие школы, уже зависит от педагога, то есть это ритм очень, очень важное правильное понятие характера произведения. Сейчас мы, я на примере концертного этюда композитора Гедики хочу показать вот уровень мальчика с пятом году обучения и разобрать с ним это произведение. Он его играет, просто мы на этом примере сейчас его разберем. Самый важный тем, нюансы, и что идти. Воду вали, пожалуйста. Есть проблемы с двойной, с двойной атакой, с двойным стакатом. Есть немножко проблемы, то, что как раз я тебе говорил, немножко все это должно быть более, более активно, а что касается особенно воздуха. Вот, кстати, следующая у нас игра — это, наверное, двойная стаканта. Вот, пожалуйста. Let's eu you know все мягкие в деташе, все правильно, нет так называемой жвачки, нет манерничения, что обычно мы наблюдаем за очень многими музыкантами, которые играют следующим образом. действительно очень серьезный недостаток, это даже мы можем но иногда называем это серьезной профессиональной болезнью, от которой очень трудно избавиться. Очень трудно избавиться, поэтому нужно педагогам, особенно теми, тем, кто занимается с молодыми людьми, обязательно обращать на это внимание. Здесь все понятно. Вот давай еще раз обратим внимание на двойной наката, который у нас вот этот вот маленький кусочек, который идет дальше. В которых, если вы заметили во время игры вокалистов, последние ноты обязательно все микшируются, то есть обязательно переходит с форта на пьяно очень плавно и нота очень красиво заканчивается. Это очень важная деталь именно вокализа. Я думаю, что мы можем перейти к финалу, финалу. произведения. То есть в принципе оно... Я могу его оценить на оценку хорошо как исполняет Артем, но для его возраста даже можно сказать, что это отлично, потому что есть единственный недостаток, который, по моему мнению, этот недостаток очень легко исправляется. Это игра двойного стаката, который, естественно, после лета, длительного лета спокойного, обычно уходит. Но мы это все компенсируем, я думаю, что в ближайшее совершенно время. Сейчас мы сыграем концовку этого произведения совершенно удивительный сюрприз был для меня когда-то, когда я, играя еще это произведение, в нотах посмотрел одну потрясающую деталь. Гетики, конечно, это гениальный музыкант, великолепное произведение, если для трубы, это концертный тюд, замечательный концерт. Вот. И вот в этом произведении, которое, как правило, все ждут, что оно закончится достаточно бравурно и на форте, оно заканчивается очень аккуратно, очень тактично, на потрясающем, совершенно пьяно то, что, то, что сейчас нам надеюсь продемонстрирует Артем. Пожалуйста. И нота-ля стала киксом. То есть обязательно воздух остается. Причем чем тише играет музыка, тем больше должна быть опора воздуха. Еще раз, пожалуйста, еще раз всю фразу. Это, это тоже очень важная вещь. Кикс всегда получается тогда, когда отсутствует воздух. Вот эта вот пристрелка всегда будет кикс. Нужно играть всегда. Та-та-та-ра, та, пожалуйста. Ну, почти пьяно, почти пьяно получилось. А, несколько минут назад я сказал о том, что очень важна школа, очень важны э, правильное исполнение штрихов, очень важен темп, очень, очень важна э, правильная игра вокалистов. И это отражается сразу же на игре в ансамбле. Я знаю, что оценивается индивидуальный урок, но в данном случае я вам хочу показать пример э, того, что правильное занятие и правильная школа дает в сумме очень хороший результат по ансамблю и музыкантам. Впоследствии очень легко работать в оркестрах, очень легко друг с другом музицировать, потому что они играют правильно, они играют правильным звуком и правильными штрихами. Я хочу вам представить трио своих учеников которые на последнем конкурсе имени Табакова заняли первое место. И сейчас хочу вам их представить. Сейчас, уважаемые члены жюри, я хочу вам представить пример того, когда разминка становится уже упражнением и репетицией для ансамбля. Пожалуйста, разминку. то есть игра правильным штрихом, вот дает в принципе такой результат. Тем более, что хочу вам сказать, что это первое их совместное исполнение после летней встречи, и еще ни разу они не репетировали, они только что вернулись все из своих каникул. Вот. Поэтому никаких репетиций этого произведения не было. Они его исполняли весной, с которым они и весной, когда они и выиграли этот замечательный конкурс. На всем хочу поблагодарить уважаемых членов жюри за внимание. Еще раз представить своих учеников. Артем Климов, 8 класс, 5 год обучения. 13 лет. Вера Астахова, четвертый год обучения, шестой класс. И Михаил Ломко, пятый год обучения, 11 лет. Или 12 уже? Почти 12. Почти 12 лет, пятый класс. Спасибо вам большое за внимание, удачи в вашей работе.